Это был мимолетный роман. Дней на 8. Или, может быть, больше, что, впрочем, не важно. Но случилась такая оказия. Осень до беспамятства в лето влюбилась однажды. Осень – взрослая дама, серьезно, плаксиво, но отнюдь не лишенная шарма при этом. Ну а тут повелась с молодым и красивым, закрутила роман с зажигательным летом. Осень рдела рябиной, смущаясь и млея, получая от лета последние розы. И гуляли они по кленовым аллеям, убеждая друг друга, у них все серьезно. Осень просто сияла, смеялась не кстати, что унылой особе совсем не присуще. Наряжалась в роскошные яркие платья из листвы золотой и бегоний цветущих. Потеплела, оттаяла, птицей запела, распустила кокетливо рыжие косы. Может каждый влюбиться, житейское дело. Не смотрите на эти чудачества коса. Но в какой-то из дней лето просто не стало. Не осталось следа, никакого намека. Осень охнула, сбросила платье устало и заплакала первым дождем одиноко. И поблекла листвой, и завяла цветами, заплела поседевшие пряди в косицы и заныла. Как мне, увядающей даме, можно было вот так безрассудно влюбиться? Ах, я глупая, глупая старая осень! Боже мой! Боже мой! Но как славно они пролетели! Наши дни вместе с летом, их было аж 8 или больше. Ну, в общем, почти 2 недели.